Всем привет! Рад видеть вас на канале Технодок. К нам в руки попала клавиатура Z-Blade Pro Kailh Redbox. И сегодня мы вместе с вами попробуем разобраться, насколько привлекательным для покупателей вышел данный девайс и кому вообще стоит его покупать. Начнем мы, конечно же, с упаковки и комплектации. Клавиатура поставляется в объемной картонной коробке, заключенной в супербокс, выполненном по стилистике, как и другие девайсы от Z. По центру фронтальной части переливается глянцем сама героиня нашего обзора. А сбоку расписаны основные технические характеристики, а именно используемые свитчи Kailh Redbox и ресурс в 80 миллионов нажатий. На задней части уже более подробно расписаны ее параметры и фишки. Печать качественная, а вся информация представлена на русском языке. Внутри, помимо самой клавиатуры, мы видим две фирменные наклейки. Набор уплотненных красных кейкапов на клавишу WASD, стрелочки и Escape. А также краткое руководство, которое более плотно познакомит нас с девайсом и научит менять настройки подсветки, не скачивая софт. В целом к комплекту претензий нет. Упаковка качественная. Сменные кейкапы могут пригодиться, а большое количество информации на коробке в руководстве позволит вам быстрее определить, что перед вами за зверь и как можно использовать его фишки. Внешний вид и дизайн. В глаза сразу бросается форм-фактор TKL, то есть блок NumPad отсутствует. Это удобно, если вы не часто пользуетесь набором цифр и хотите оставить больше места под разбег мыши. Апперкейса нет, а значит перед нами уже многим приевшийся скелетон. Такой тип клавиатур удобен тем, что клавиши приподняты над основной пластиной, из-за чего сам борт легко и удобно чистить от пыли, да и пролитую жидкость также можно быстро удалить. Нижняя часть клавиатуры сделана из пластика и имеет 4 прорезиненные ножки плюс еще 2 на раскладных подставках, обеспечивающих надежную фиксацию борда на столе. Верхняя пластина сделана из металла. Это один из самых заметных минусов клавиатуры. Нет, металл это, конечно, здорово, он хорошо смотрится и добавляет вес, необходимый для лучшей сцепки за столом. Но при сильных нажатиях на длинные клавиши стабы не всегда хорошо отрабатывают, и можно услышать резонирующий лязг из-за вибрации, передающейся на пластину. Компактный размер повлиял на отсутствие привычных световых индикаторов, информирующих нас о включенных Caps, Scroll и Numlock. Над блоком стрелочек присутствует логотип фирмы-производителя. Зорро бы гордился. USB кабель выходит из основания клавиатуры, между клавишами F4 и F5. Длина его составляет 180 см, что достаточно для большинства пользователей. Кабель в оплетке, по текстуре напоминающий нейлон, из-за чего заметно проявляется эффект памяти. Примерно в 8 см от штекера зафиксирован ферритовый фильтр для подавления высокочастотных помех. Коннектор позолоченный, с фирменным логотипом Z. Канала для укладки кабеля не предусмотрено, USB-хаба также нет. А жаль, ведь это могло бы выгодно выделить данную клавиатуру среди конкурентов. На кейкапах присутствует буквы двух алфавитов. Крупный английский в левом верхнем углу и правее несколько меньше кириллица. Выбранный шрифт смотрится броско и не похож на конкурентов. Универсальности ему может и не достает, но нам такая стилистика пришлась по душе. Тем неприятнее тот факт, что на сменных кейкапах изначальная стилистика не соблюдена, а локализация и вовсе отсутствует. Подключаем клавиатуру к питанию и лицезреем красочную RGB подсветку. Пожалуй, стоит остановиться на ней поподробнее, так как видно, что над ней поработали на славу. Она яркая, сочная, а главное хорошо подсвечивает кейкапы изнутри, вследствие чего буквы будут отлично различаться в любое время суток. При всем уважении к китайским бордам а-ля GK, James Dunkey, Adjust и прочим, именно кириллица и ее реализация зачастую не позволяет плохо знакомым с игровыми девайсами людьми обратить на них внимание, даже несмотря на свитчи от Gateron и невысокий ценник. Механизм клавиш. Как и в любой машине, главное это двигатель. Так и в клавиатурах самой важной частью являются переключатели, установленные в ней. Но и тут инженеры Z не сплоховали, ведь в этой версии Blade Pro стоят свежие Kailh Redbox. Начнем с наболевшего. Чем же бокс лучше других переключателей без этой приставки в названии? Самым первым и очевидным различием является наличие стенки вокруг крестовины свитча, откуда собственное название. Такая конструкция предназначена для защиты механизма от попадания влаги. Дополнительно также была улучшена и внутренняя конструкция.
Контактные площадки изолированы от основной части переключателя, а замыкание производит дополнительную деталь, которой нет в обычной версии, и которая в спокойном состоянии не позволяет проникнуть пыли и влаги внутрь. Именно данное изменение позволило получить сертификат IP56 в противовес простым каилам и другим черри-подобным свечам с IP40. И хоть видимые изменения закончились, ощущения от новеньких Redbox также ни в какое сравнение не идут с другими версиями. Для срабатывания достаточно усилий всего в 45 грамм, а ход до него составляет всего 1,8 мм. При этом само срабатывание плавное и равномерное. Вы будете буквально кончиками пальцев чувствовать ход стема внутри. Скребущего эффекта, который так часто встречается у Cherry MX Red, попросту не будет. Из-за этого вытекает и еще одно весомое преимущество, а именно тишина. Да, до низкопрофильных ножничных мембранок все еще далеко, но на фоне конкурентов это ее выгодно выделяет. Конечно, если вы научитесь не лупить по клавишам до упора, все-таки к механическим переключателям нужно будет привыкнуть. В целом можно сказать, что Kailh Redbox это одни из лучших мягких линейных переключателей на рынке. Это позволяет им не только конкурировать с Gateron и Cherry, но и быть более привлекательными за счет адекватной стоимости. Стабилизаторы на длинных клавишах практически не удосужились внимания, но можем сказать, что они вполне справляются со своей задачей. И наш экземпляр был очень хорошо смазан с завода, и при резком нажатии не по центру клавиш иногда проскакивал звон от пластины. Решить данную проблему может смазка для вентиляторов. Стоит она недорого и найти ее можно в любом компьютерном магазине. Программное обеспечение для данной модели имеется. Скачать его можно как на сайте производителя, так и на сайте продавца. Софт интуитивно понятный. Здесь вы с легкостью можете настроить подсветку вплоть до каждой буквы, записывать полученные результаты в быстрые профили, назначать клавиши на разный функционал, а также записывать макросы. Несмотря на то, что для печати чаще берут клавиатуры с синими переключателями, наша героиня также оказалась крайне хороша с собой в процессе работы и прекрасно показала себя в наборе текста. Сценарий для этого ролика был полностью записан на ней, и при этом не было ни единого мисклика или фантомного нажатия. В играх все так же было хорошо. К моментальному срабатыванию клавиш быстро привыкаешь, и возвращаться к мембранке уже не хочется. Начнем мы с плюсов, так как их количество заметно превышает минусы. Итак, по порядку. Красивый внешний вид. Данная модель определенно сможет задать тон вашему рабочему месту. Качественная сборка. Ничего не люфтит, клавиатура не скручивается, а материалы качественно стыкуются между собой. Отличная равномерная подсветка. Уверенная фиксация на столе. Качественные линейные переключатели Kailh Redbox с ресурсом в 80 миллионов нажатий. Поддержка смены режимов подсветки с помощью комбинаций клавиш. Богатая настройка выборов режима работы. Предназначение функций клавиш и запись макросов. К минусам можно отнести металлическую пластину и плохо смазанные стабилизаторы. Второй лечится, а первый уходит с опытом работы. А на этом все. Не забывайте подписываться на канал и оставлять комментарии по поводу этого ролика. Всем пока!